Привет, ребята! Сегодня мы будем играть в метель. Сейчас мы начинаем играть. Так. Ну я чуть-чуть знаю. Ну прям чуть-чуть. Так, здесь молоточек. А где? Где молоток? Подожди. Так, ну я так и не понял, что тут делать. Что делать? Ой, идея. Обрыв провода. Чпик. Не знаю. О, а что будет, если... Ай. Да мне все не понравилось. Вот это понимаю. Сейчас, мне сейчас подсказка, потому что я потерял молоток. Блин, ну где он? Нужно выбираться отсюда. Блин. А давайте еще раз. Ну ладно, что я туда следующий. Нет электричества, да? А может... Ну, блин, что тут еще взять можно? Чё, подождите. 14-го... Мы сейчас в 2013-м. Мы попали в прошлое. Вот это, да. Я знаю, нам нужно найти бумажки, чтобы что-то сделать. А где молоток? Класс! Новый бакчпек. Ну ладно, за это нужно смотреть рекламу. Алло. Ё-моё, точно, меня этот интернет включен. Ну, пожалуйста. Привет. Не, давайте в другую миссию. Я одну миссию чуть-чуть лучше знаю, только за кого играть. Вот за Юджи. В связи со сложившимися обстоятельствами мне Да, пришлось блин. покинуть город, в котором я жил. Пока ты будешь тут свою пасть раскрывать, все давно Переехать на неопределенное время. уже поставят лайк. О, да, вот это я знаю. Так. Я видел, как мой друг чуть-чуть проходил. Тут, короче, нужно выбраться. Так, надо что-то найти. А я думал, это декорация. Блин, ну там собачка Бобик, елки-палки, капкан. О, давайте все ничего-нибудь поищем. Мне показалось, или сейчас там таракан пробежал. О, дырочка. А что здесь? Мы не можем ничего взять. А здесь мы что-то можем. Меня друг как-то брал. Ну что он там брал, фиг знает. Так, если это закрыто на ключ, напишите в комментариях, как ее проходить. Если напишите, то будут чаще выходить по ней видео. Ну, если вам вообще понравится. Ну, по-любому, много кто любит хорроры. Так, давайте подсказку. Вот это реклама! Вот просто аватарочка. Просто типичная реклама. Крестик. Где он? Где крестик? О, давайте отправим вот такой вот отзыв. Все. Блин, я подсказку. Так. А как двигать? Как его двигать? Вот так. Или вот. Ну как его двигать? Ну елки-палки. Что это? Отмычка. Тихо. Тихо.
Тихо. Логика этой игры. На меня посмотрел пес, но пёселю почему-то пофиг. Ой, это что? Топор без... О, так, это не должно быть. Если сейчас будет скример, я дико обосрусь. Не, реально, если будет скример, то выключайте это видео срочно. Потому что если вы это видео будете смотреть очень громким... Что за шум? Ой, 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 нет, нет, нет. Стой, стой. Нужно вернуться обратно в камеру. Сделаю вид, что ничего не произошло. Все. Все, мы спрятались. Слушай, это ты заткнись. Я тебя сейчас заткну молоточком. Капец, смотрите, какой он страшный. Б. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Все нормально, братик. Ну, вроде все на месте. Так, надо как-то вырубить собаку. Я понял. Нужно, чтобы собака нам не мешала и как-то ее тавокнуть. Так, давайте рекламку посмотрим. Знаете, в чем плюсы? Хорошо, что тут реклама не за валюту. Так, подсказка и... Так, главное не попасться. Знаете, как я сейчас шепотом сказал? Главное не попасться в какан. Какан. Тихо, тихо. Бежим, бежим. Закрываем. Все. Хотя... Ну что ты лаешь? Тупында ты. Закрой рот. Закрой рот, не пали меня. Не пали, Эска. Даже маньяк подтвердил, чтоб ты заткнулся. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Слушай, мне страшно. Ну, вроде все на месте. А то есть то, что он кидает в собаку камень. Собаке на это пофиг. Где логика этой игры? Вот. Так, это видео будет без монтажа. Ржавый нож. Прикиньте, он такой сейчас подходит сзади. И знаете, такая музыка. Тун-тун-тун. Типа они хотят, чтобы мы обосрались как никогда. Ну, вообще, пример. А что им делать? Ну, что ржавым ножом можно порезать? Ну, что можно? Ну, где? Ну, вот я нажимаю, но почему-то ничего не нажимается. Так. Ну, что ножом можно сделать? Подожди. Может, что-то здесь перерезать?
Нет. А что будет, если... Моя нога! О, какого черта ты гонишь? Ты чё? Не, подсказка по-любому нужна, ну, потому что я хотел собаку того. Ну, потому что, ну, что можно ножом сделать? Собаку того. Ржавый. Так, как будто у нас... Я тебя сейчас сам переткну, как палку. Что ты топаешь? Погоди-ка. Слушай, я не буду ждать. Вали нафиг. Ой, я не виноват. Надо было ее закрыть, да? А я не знал. 1 миллион IQ. Вот это я умный. Еще мне опять все это раздобывать? Ну нет. Не, ну хорошо. Так, подсказку. Так. Теперь я... Отмычкой. Блин, а почему у меня в углу? Короче, я не понимаю. А знаете, в чем прикол? У меня... Короче, у меня вылетела одна реклама. И мне пришлось смотреть вторую рекламу. Слава богу, она у меня не вылетела. А что нам открыть? Крюк для... Ё-моё! Все закрыли. Мы типа сидим и ничего не подозреваем. Чё? Ты чё? Ты чё удумал? Не надо! Ребята, знаете что? Нам придется делать все заново. Класс. Логично. Давайте уже в другую голову выйдем. Да. Так, давайте вот. Это Play Market, блин. Ладно. Сегодня работа немного затянулась. Давайте вот эту. Михи... Открой. Нужно выбираться отсюда. Да, блин. То есть собака лает на другого игрока, то есть это онлайн. Так, смотрим. Так, опа. Что это? Я этого не заметил. Молоток, так. И что нам этим молотком делать? Дать себе по голове и спокойно уйти в облака и переродиться, и все будет хорошо. Так, понятно. Блин. Да тут штук 5 этих подсказок смотреть надо.
5-2. 5-2, 2-2-2. Что еще? Так. 5-2-0. Блин, где-то еще. Где? Ага. Ага. Вот из-за этого все. Мы проиграли. Еще одну подсказку. Блин, на метель хорошая штука, да? Черт. Это за шум? Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Все, мы здесь сидим, как не знаем кто. Ну, сидим. Это видео, возможно, будет длиться 45 минут. Да, блин, он скоро придет. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Кто открыл ящик? Не я. Что ты делаешь? О, блин. Все, капец, у нас осталось одна жизнь. Капец. Все, у нас одна жизнь осталась. Так, ключик. Заперто с другой, да? Дверь с электронным. Так, давайте подумаем нашими мозгами. Может, его сюда засунуть? А может, сюда? Хотя нет, это будет плохая идея. Ну, куда его засунуть можно? Ну, куда? Ну, вот куда? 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 Ну, куда и где? Ну, где? Так, ладно, подсказочка не помешает. Так, если зайдет... Ё-моё! Что это за реклама была? А давайте Бэху возьмем, а? Все, сейчас кончается. Уи, ура, уи, ура, уи, ура. Так, ребята, ну что ж, елки-палки, это типичное. Двигайся на маркер. Так. О. Так. А что нам? Изолента. Пила по металлу. По металлу. По металлу. О, я понял! Изолентой. Нужно соединить. Так. Так. Так, то есть... Так, код точно. Так, 5. Так. Знаете, что я понял? То, что от нас паром отдает. Так. Нужен пароль. Пароль. Так. 5. Нужно в последовательности. 4, 2, 0. Так. Какая панель? А где еще панель? Где еще панель управления? Ну где еще вот вы видите панель управления? Ну здесь да. Ну здесь да.
Мы в 2013-м. Вот это да. Может, тут еще цифры есть? Ну, по-любому еще есть. Так. Опа, что за черное пятно? Так, ладно. Это нас не волнует. Это нас не волнует ни капельки. Так. Так. Что нам делать? Ну, изолентой связали, да? Да, связали. Все сделали. Подсказка. Так, ребята. А, вот так. Так, что у нас? 5, 4, 2, 0. Так. А, вот. О, пропустить. Вот пароль за рекламу. Управление помещением. Добро пожаловать. Так. Все. Так, да блин. Дверь открыта. Ну так, а как мне эту черную фигню убрать? Ну, допустим, лифт. Включ. Открыть. Нет питания. Понятно. Ну какого питания нету? А какую дверь именно? Ну, открыть. Нифига себе. Пилка по металлу. Что тут распилить можно? Опа, шкафчик. Он пустой. Еще один шкафчик. А их надо закрывать. И он пустой. Я стоп. Так. А, точно. А, блин. Все. Дверь закрыта, и это надо отключить. Так. Хорошо, что я вот пропустил. Так, это, наверное, будет самое видео на моем канале. От нас отдает паром, потому что тут холодно. Так, ну, что? Понял, я понял. Короче, он сейчас не войдет сюда. Что делать? Так, подождите. А вот этот замок соединен к этому. А, ну понятно. А, дверь открыта. Все. А лифт? Нет питания. Где я вам это питание возьму? Так, что еще? Может, тут что-то есть? Может, тут есть? Есть отвертка. Ой, ребята, не смотрите, это плохая примета. Хотя кто в нее верит? Я на стекло разбитой машины смотрел. Потом чуть-чуть приболел. Какая разница?
И... А давайте звонок включим. Так. То есть отвертка, да? А может, что в этом сральнике есть? Не, в сральнике ничего нет. О! Ребята, вы помните, почему там голова кролика? Там же было все по-другому. Ну, знаете, как-то... Что делать, подсказка? Знаете, почему это видео будет без монтажа? Твою же мать. О, всё. А ну, живо открывай дверь! Нет. Это как будто ко мне ломятся эти военкоматы. Военкоматом не открою. Сейчас он выломает дверь. Ладно, ребят, на этом видео заканчивается. Я не смог пройти. Напишите, как проходить игру. Я обязательно посмотрю. И применю ваши советы. Ну а с вами был я, Дамир 19К. Всем удачи и всем пока-пока.